Сегодняшний метод завершает на этапе этого перегрузки. Основные работы ⁇ расширение на одну полосу с целью правого поворота, перенос установки нового посадочного павильона, тротуар, частичное перенесение сетей и перенос полицейской департамента. И перенос, скажем, там была остановка, там там а а -а -а. автобус, Мы переносим остановку, но это перегрузка на Таким образом. Ну, конечно. Да, конечно. Ну, мы там карман делаем. Там будет заезд карман. И получается у нас три полосы. Одна полоса будет направо поворот. Средняя полоса будет прямо и левая полоса прямо. Вот такой оптимальный вариант движения. То есть мы ну, максимально используем именно этого перекрестка. Можно было бы сделать больше, но у нас не хватает нормальной делянки для кармана, для этого поворотного. Это было, бы не было, не было хотя бы да, несколько метров сделать хороший качественный прямо. И туда, да. И там, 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 не получается сделать там, там, максимально сделали то, чтобы там, возможности.